При каких симптомах нужно срочно обращаться к врачу при простуде? Меня зовут Роза, я твой эксперт по здоровью. Подпишись, поставь лайк. Срочно нужно обращаться к врачу, если у вас температура выше 38 градусов, при этом озноб, потеря аппетита и затрудненное дыхание. Если вы теряете чувство вкуса и запаха, если у вас высокая температура и при этом есть заболевания легких, такие как эмфизема и астма. Если кашель длится более 10 дней и не прекращается. Что делать при простуде, я рассказываю в своих других видео. Спасибо за подписку. Отвечу на все ваши вопросы в комментариях.